Бля, пизду сейчас подлистаю. Блядь, да вы заебали тут в кадрах ссать нахуй. Природу дай снять. Блять, у вас что, мания ссать в кадре? Я природу снимаю, вы заебали. Чё, мужик, клюет? О, блядь. Ух, блядь. Сука, ушла, блядь. Блядь. Ой, блядь. На удочку лег. На берегу отдыхает, блядь. Ой, блядь, раз. Еще нормально, обои так нормально. Мужик, ты кто такой, ёпта? Тихо. Суки, чайки, блядь. Что здесь, блядь, чайки же. Стой, блядь! Ну, типа, жрать неприятно, они рыбу воняют. Дай мне ты вопрос. Что вы скажете о этих фотообоях? Нормально, нормально. Я просто обосрался. Охуенно. Бля, давайте посмотрим.